Не верите, что обменяют? Ну, обменяют, но когда только, неизвестно. Как думаете, кого первым обменяют, ахматовцев или вас? На ахматовцев. Ну, я слышал то, что их в первую очередь вот такие, как бы, типа элитные. В тракте украинской офенсивы в обводе Курским до неволи трафило 500 жовнежи войск российских. И część spośród nich okazała się poborowymi. Kreml oczywiście ostatnie 2,5 roku obiecywał, że poborowi nie będą walczyć na Ukrainie. I w sumie rzeczywiście ta obietnica została spełniona. Acz nikt w rosyjskim rządzie czy dowództwie nie mógł wyobrazić sobie scenariusza, że sytuacja może się odwrócić. I to Ukraińcy będą nacierać. A z powodu odczuwalnych niedoborów kadry wojskowej uznano, że obwód Kurski można obsadzić najmniej zdolnymi bojowo jednostkami. Bo i tak nic złego się nie wydarzy. Prawda? A mówiąc o najmniej zdolnych bojowo jednostkach, mowa oczywiście o poborowych, achmatowcach i żołnierzach zmobilizowanych, którzy odnieśli zranienia na froncie. Większość trafiła do niewoli w ciągu pierwszego tygodnia operacji, kiedy SZU błyskawicznie pokonywało kilkanaście kilometrów dziennie, co obecnie jest raczej niespotykanym wynikiem w przypadku tego konfliktu. Wynika to oczywiście z faktu, że przeciwko Ukraińcom stali, no cóż, nieuzbrojeni poborowi, którzy w wielu przypadkach próbowali wycofać się na piechotę, ale SZU przemieszczające się pojazdami, z najzwyczajniej było szybsze. Jak wiemy, poborowych w gruncie rzeczy postawiono na pierwszej linii w charakterze żywej tarczy, a za nimi stali już kadyrowcy ze specnazu Achmat, którzy bardziej stali w charakterze oddziału zaporowego niż drugiej linii obrony. Jedną z jednostek, które zostały rozgromione już w pierwszych dniach, a czasem i godzinach ofensywy, był 17. Batalion, wchodzący w skład 488. Zmotoryzowanego Pułku Strzeleckiego. Batalion dosłownie przestał istnieć w przeciągu kilku pierwszych godzin ukraińskiej ofensywy. Większość personelu trafiła do niewoli, a sam pułk poniósł bardzo dotkliwe straty sprzętowe i w gruncie rzeczy przestał istnieć. W dzisiejszym materiale chciałabym przedstawić rozmowy ukraińskiego dziennikarza, Jurija Butusowa, z dwoma poborowymi, którzy 6 sierpnia znajdowali się 2 km od rosyjsko-ukraińskiej granicy przy punkcie dowodzenia 17. Batalionu. Żołnierzy porzucił dowódca jednostki i dowództwo batalionu, zostali pozostawieni sami sobie, bez żadnych środków transportu, bez łączności, często również bez uzbrojenia. I mieli na własną rękę wycofać się na, z góry upatrzone pozycje. Co oczywiście im się ostatecznie nie udało. Obejrzymy rozmowę z pierwszym poborowym znajdującym się obecnie w niewoli, Denisem. Od czasu do czasu wtrącę coś od siebie. Was jak zawód? Denis. A familia? Глушко. Денис Глушко. Денис Глушко. Какая у вас должность, звание? Рядовой. И звание рядовой, должность. Ну, срочник. Сколько вам лет? 24. 24, вы такой возрастной срочник. Как так в армию? Ну, я в армию идти не хотел. Сначала пошел бакалавриат, потом магистратуру, потом хотел пойти в аспирантуру. После того, что подняли возраст призывной до 30 лет, то есть я все равно выпустился в 27, все пошел в армию. Но сейчас все равно пойду в аспирантуру после всего этого. Потому что, что бы ни мобилизировали, все равно судьба привела меня вот учиться. Где учились? В Казани, первое, Казанский федеральный университет, второе тоже Казанский национальный. Исследовательский, технологический университет. Угу. Все в Казани. Сами вы откуда? В Сурьянской области, в городе Димитровград. Сколько служите в армии? Вот 3 месяца осталось. 9 месяц прошел. Как давно на границе вообще здесь оказались? Прям на цифру, с 15 мая. С 15 мая. Что-то вам говорили, когда сюда направлялись, что война вообще? Ну, говорили то, что... Не опасно. Не опасно? Ну, в Белгороде опасно, в Белгороде срочников нету, вроде как. Всех перевели в Курск. Ну, в Курск, на Курскую границу. А вот сказать, что Курск сам спокойный. Ой, извиняюсь. Ну вот. Искали, все будет спокойно. Понятно. Вот так спокойно оказалось. Cóż, przynajmniej będzie co wspominać do końca życia, panie Głuszko. A i towarzystwo całkiem w porządku. Pan Butusow to nie byle kto.
а bardzo znany i ceniony dziennikarz na Ukrainie. Какая подготовка у вас была? Ну, в плане вообще за все время службы. Военно, да. Как вас подготовили к войне? Ну, сначала у меня учебка была, ракетные войска, РСН. Вот. Я должен был поехать в Сибирь туда. Когда получилось, что попал в другую часть России, в Смоленскую область. Угу. Там у меня была боевуха, и вот нас распределили. Соответственно, меня. Ну, кого-то отправили. Ну, грубо говоря, был выбор или идти учиться на офицера. Угу. Ну, это 5 лет. Плюс 100% окажется на войне. Либо на границу ехать. Угу. Вот. Я как бы очень сильно не хотел офицером быть. Зачем мне все это надо? Я человек мирный. Вот по иронии судьбы поехал на грубую границу. И вот, сколько мы там, неделю были, ну, эти недели нас типа обучали. У нас были меньше, но из-за того, что праздники были 9 мая, мы все праздновали. Угу. И вот, и нас чуть задержали вот в лесу, там, ну, под Курском, наверное, я даже не знаю, где это было. Угу. Не было ни телефонов, ничего. Ну, там прошли краткий курс, ну, медпомощь, там, ну, все, только медпомощь у нас была. Вот, пожили в блиндажах и распределили его, соответственно, куда вот, на границу. Все. Вы такой человек с образованием, уже работали, да, где-то до армии? Да. Какая должность у вас была на войне, в армии? Что я делал именно, вы имеете да, в виду, что вы на делали? Границе, что я делал? Да, что, что вы делали? Вам теперь, что делали срочники на границе? Да. В российской армии? Ну, мы вставали, так. Смотрите, мы вставали. Завтракали. Потом у нас распределили, кто идет наряд на КПП, ну, КПП. Просто кто приезжает, уезжает. А кто на рабочку идет? Ну, мы там подметали, убирали бутылки. То есть вы с высшим образованием на срочной службе на границе во время войны занимались хозработами и вот. Ну, так все это срочники делают, да, ничего. У нас оружие, нам не подпускали к оружию. У нас были автоматы. Но они были в КХО, ну, по правилам. Снаряд упал, КХО сгорел, автоматов нет. Как бы ага. У нас нельзя даже было, ну мы же источники нам нельзя, ну типа вдруг что-то вдруг там. У нас пару там самострелов было, как бы, ну для кого не секрет, никакой гостайны в этом нет. Ага. Вот, потому что пару самострелов было и после этого запретили вообще даже, ну, рожок вставлять в автомат. Автомат. Ничего себе, а когда самострелы были? В мае, по-моему. Ну мы приехали, уже был самострел. Mm-hmm. Ну, игрались, ну, что пацанам по 18-19 лет, его оружие, бах-бах, все, жизнь кончена. Вот, поэтому у нас, ну, просто, что у нас, у меня даже фотография есть, так, где-то в соцсетях. Ну, и в соцсетях просто, это я маме кинул, типа, у нас оружие, стою я, метелка и этот веник. Вы так с юмором все это воспринимаете, в общем. Ну, вся ситуация, ну, а как, что еще делать? Да-да. Что еще делать? Выжил хорошо. Без вątpienia jest to jedna z najbardziej przyjaznych rozmów z rosyjskim jeńcem wojennym, jakie miały miejsce w czasie tej wojny. Trzeba podkreślić, że wobec rosyjskich poborowych Ukraińcy nie mają żadnego żalu i złości, ponieważ nie są oni okupantami, a ich bronią była zmiotka i szufelka. Poborowi rozczulili ukraińskie społeczeństwo, co ostatni raz miało miejsce w marcu 2022, kiedy to SZU łapało błąkających się po lasach głodnych żołnierzy rosyjskich. Вообще, как у вас руки, ноги, вы целы, все у вас цел, нет да, ранений, нет, травм? Все. На плане меня его изучить. Вас кормят, поят, ну, вода все, есть? Да, это да. Мы как раз зафиксируем ваше состояние, потому что как раз вот будет, я надеюсь, что посмотрят, очень много срочников, тут несколько сотен попало в плен, и я думаю, что вот после этих интервью как раз посмотрят Минобороны России, ну и поменяют вас всех, просто вас же много. Вот, поэтому важно зафиксировать ваше состояние. Тоже надеюсь, да, что все-таки отведут нас, вернут домой. Да. В каких боевых действиях вы брали участие? Ни в каких учебных действиях. Ну, шестое вот, число. Так, 6 августа. 6 августа, да. 4.27. Так.
ракетный удар по нашему штабу. Ну, это тоже не секрет. То есть, как бы, надеюсь, меня следить не будут за это. Вот, 4.27 удар ракетный по нашему штабу. Штаб рухнул, все в контузии, ну, все начальство. Все уехали, бросили нас одних, срочников. Это какое подразделение бросило всех срочников командования? Как называется ваша часть? Полк 488 у нас. Какой вот. Батальон? Не прям бросили всех. Ну, то есть, как бы было, смотрите. Батальон 17-й. 17-й батальон у него был. 17-й, да. 17-й вот. Батальон 488-го полка. Да. Угу. Вот, соответственно, произошел удар, рухнул штаб, несколько срочников погибло. Ну, там и стройконтрактники погибли. То есть, как бы, командование в контузии. Нас все, всех срочников ведут в столовую, мы сидим. Ну, боевые действия происходят. Ну, как бы там ракетные удары, все это кассеты, все страшно. Вот. Потом как так получилось, что командование уехало. Ну, типа ретировалось. Как, ну, сказали, что да. Я, у нас остался, вот, соответственно, мой начальник. Ну, вот начальник связи. Я как бы связист. Ну, как, ну, а вы связист? Я как бы связист, да. Ну, из связи ничего особо не делал, потому что нас набрали новый человек. Я как бы был как рабочая сила. Вот. Основной начальник связи, прапорщик старший. Вот, и еще пару контрактников. Ну, там сержант. И два сержанта осталось. И только они координировали наши действия. Ну, соответственно, что мы можем? Как-то раздали какие-то автоматы. Мне ничего не дали, у меня мощное оружие. Ну, оно сгорело в Каховске. Вот, и мы пошли, ну, как бы, пускай приказали ретироваться. Мы же не можем вести бой на равных условиях, чтобы угу. чтоб выжили. По лесами уходили. Угу. Когда вы отходили, вы с оружием уходили? У меня оружия не было. У нас у некоторых было оружие, у некоторых не было. Вот, у кого-то, да, у кого-то было, но потом разделились на группы. Ну, чтобы было безопаснее, соответственно. Ну, сами понимаете, закон войны. Вот. Как, надеюсь, другие группы, ну, прорвались, выжили. Хотя бы. Ну, может, в плену. Вот. Нам отчасти повезло. Вот некоторым мне из группы не повезло, их застрелили. Начальник сказал сдаваться в плен. Начальник у нас командовал? Ну, да, начальник, вот. Старший лейтенант сказал плен. Мы такие, все, плен. Все, На swój sposób jest to całkiem zabawne, że Rosjanie na swoim terytorium w trzecim roku wojny wycofywali się na piechotę przez lasy, po czym zostali dogonieni i okrążeni przez jednostki SZU poruszające się na sprzęcie. Wiadomo, to był zarzucony, nikomu niepotrzebny odcinek frontu, ale żeby nie było nawet zwykłej ciężarówki dla batalionu... Скажите, ну вот много вообще, вот, большая полоса była obrony u batalionu, co tak вот... Чему мы так ушли-то? Я ничего-то не понял вообще. Почему? Погодите, ну, какая вообще оборона была на границе или что? Да, почему так все рухнуло? Быстро. Ну. Сообщали, я точно знаю то, что сообщали, то, что будет нападение, не один раз. Сообщали, что будет нападение? Да, то, что... Ну, мы слышали технику, вы думаете, мы... Когда вы первый раз услышали, что будет нападение? Вот вам... 4, по-моему, число. 4 августа. Августа, да, то, что будет. Что будет? Что что-то будет, что техника идет. Ну, точки сообщаешь. Вы ее слышали или вам передавали? Нет, ну, нам передавали, как в Снаячье радио все дела. Угу. То есть, что будет, что-то будет. Все страшно, страшно, страшно. Бесплотники как раз начали разбирать уже опорники другие, бесплотники. Ага. Да, уже горячо стало. Вот, и уже что-то будет. Но мы думали, что будет как в начале мая. Ну, то есть, активный, ну, что-то бах-бах-бах. И свелось потихоньку все на спокойствие. А оказалось, что нет. Оказалось, что я здесь. И вот все вот так рухнуло. Я даже не знаю, что там происходит. До Курска дошли, не дошли, можете сказать, вообще. Ну, на том направлении идут бои. Прошли дальше, конечно. Суджу сейчас. Суджу взяли. Ну, Суджу, это я, да, это я знаю, что Суджу. А вот, а так, а скажите, ну, а вообще вот 4 числа вам по сарафанному радио солдатскому, да, информацию передали. А командиры вам доводили какую-либо информацию о том, что сейчас будет атака? Нет, такого не наводили. Нет. Не, ну, как бы, понятно было, что что-то будет. Как... Нам ничего прямо никто не говорил. Ну, о чем нам говорить? Вдруг убежим.
Мы же можем убирать. Я понял теперь, да, ясно. Да, можем убирать. Скорее всего, это логика была. Ну и, допустим, нас доведут. Ну, типа вот, будет нападение, будет отразить атаки. Ну и просто как мясо пушечное. Ага. То есть внезапности не было для вас? Вы понимали, что что-то может быть сейчас? А было ли предупреждение какое-то о времени и часе атаки? Кто-то вам говорил, что вот 6 числа? Нет, такого нет. Нет, когда 5 числа начали работать кассеты, вся посуда, все это начало разбираться, все вообще в шок. Вот это было страшно очень. Это было понятно, что ночь будет очень горячая. Вот. И когда вот без перебоя, дроны, бомбини, все это летать начало, перестрелки, вообще жарко было. Это вот где-то было 5 числа, наверное, все-таки 6 число, где-то в час ночи, вот так вот. Ага. Это вот рано-рано, вот только вот 5-6 число, вот, был. Было понятно, что что-то все началось, что началось. Мы уже легли в брониках спать. Ага. Вот, вдруг что. Вот, и нас отменили даже поверку вечернюю. Ну, то есть, что какие-то совещания, походу, происходили у командования. Все понимали, а сделать ничего не могли, я так думаю. Ну, если мне это не в России не будет, не посадят меня в ФСБ. Вот. Odpowiadam. Nie, raczej na pewno nic mu nie będzie. Już nawet propaganda przyznaje, że dowództwo dało ciała na tym odcinku. Możliwe jest taka szansa, że na odwrót. Poborowi otrzymają pewne uznanie i nagrody ze strony kremlowskiego pseudopaństwa w ramach załagodzenia tej katastrofy. Jeśli po wymianie jeńców chłopaki otrzymają status weterana, jakiś medalik, myślę, że nawet nie będą zbyt krytycznie wypowiadać się o tej całej zaistniałej sytuacji. A my szli, właśnie my pokinuli post, mi gada sam posledni. My właśnie pokinuli KMP, już wszystkich ewakuowali, wszystkie posty, my pokinuli KMP tylko 6 числа w 7 часов вечера. То есть практически сколько? Ну, не 12, больше 12 часов были там. Даже там отражал атаки, кто-то, сержант у нас там стреляли. Какие-то, кто-то уже подошел к, уже, к, уже в 19 часов вечера на командно-наблюдательный пункт уже, батальона. Уже, да, уже велись бои. Уже, ну, уже сержант настрелял. Он такой, все, прорвались. И поэтому мы ушли. Ага. Вот, поэтому, ну, все, типа, все ушли, все уходим. Нам сказали вещи собирать. Ну, не вещи собирать, а все. Броню. Ну, все, типа, пришли в столовую. Уходим. И как раз снова атака началась. Ну, снова бомбы начали лететь на КП. 155, наверное, не знаю. Вот, там уже некоторые траншеи засыпало. Ну, может, траншеи. Вот, и все, и в лес, и все в лес насыпало. А на каком отдалении командный пункт 17-го батальона находился от границы? Километра 2, наверное, даже не знаю. Ну да, КМП, вот, Гоголевка. Все. Да, да, жалко просто, что много срочников погибло у нас. Всех прям взяли. Вот, погибло. Жалко срочников, контрактников. Не должны были мы здесь быть, а как оказалось, вот так вот сложилось. Угу. У вас есть семья? Да. Мама, папа, два брата. Мама, папа, бабушка. Два брата, бабушка. Да. Где они? В Димитровграде? В Димитровграде, да. За кого голосовали на выборах? За каких именно? Я на двух голосовал. На президентских, на парламентских? Я голосовал в 18-м. Нет, на парламентских я не ходил. Ну, как-то у нас нет. Это уж не принято. Ну, не популярно голосовать. Даже не знаю, когда они осенью, по-моему, да, в сентябре. В 18-м за Грудинина голосовал, в 24-м за Дованкова. За кого? Дованков. Новые люди, партия. Партия «Новые люди». Угу. Братья ваши сколько лет служат где-то в армии? Нет, они еще слабо служат. Надеюсь, они будут служить. Вот, одному 11, другому 18 исполнилось. Поступил в знаниях. Угу. Мой же. Который я учился в Казанске. Я уже, как сказать, отстрадал, надеюсь, за всех своих братьев этой срочкой. Пускай учится. Интересно, как вообще обмен? Что обмен, как часто происходит, что, как он себе представляет, что это, какая процедура? Как оно происходит у вас, я не знаю. Но знаю, что какие-то определенные категории у вас меняют очень быстро. Вот ахматовцев меняли очень быстро, всегда. Это вот очень быстро, это сколько? Полгода? Да, это ахматовцев меняют за месяц вообще. То есть срочников тоже могут за месяц поменять?
Ну, теоретически можно предположить, что вы не хуже ахматовцев, и вас тоже захотят. И вас тоже захотят обменять. Ну, я морально надеюсь, до Нового года уже настроился. Хотя бы до Нового года, чтобы обменяли. Может, Новый год дома с родными встретить. А так просто говорят, что типа и год-два, и так муфью. Oczywiście, życzymy panu Denisowi Głuszko-Rychłej szybkiej wymiany na równi z Don Achmatowcami Don. Najlepiej oczywiście na obrońców z Mariupola, którym ostatnio rosyjski pseudosąd dał nawet jakieś wyroki skazujące. Od 12 do 24 lat pozbawienia wolności. Osobiście mam dużą nadzieję, że rosyjskie społeczeństwo nie zapomni o poborowych, czemu zresztą służą wywiady jak te, co dzisiaj oglądamy, a ich rodziny będą głośno i stanowczo domagać się rychłej wymiany swoich pociech. W takiej sytuacji możliwe, że Rosjanie zgodzą się na wymianę Azowców i innych ukraińskich żołnierzy, którzy od ponad 2 lat są dręczeni w rosyjskich koloniach karnych. Wielka szkoda, że Achmatowcy uciekli przy pierwszej okazji i zamiast poborowych nie złapano gromady kadyrowskich klaunów. Tych, co bez wątpienia bardzo szybko wymieniliby, na kogo tylko Ukraina nie zażyczyłaby sobie. Czego by Don nie mówić Don o Kadyrowie Don, ale w kwestii swoich wymian Don działa on bardzo sprawnie Don. Dobrze. Przejdźmy do kolejnego bohatera dzisiejszego materiału, który uzupełni to, co powiedział pan Denis. Spoglądamy na ekran. Представьтесь, пожалуйста, как вас зовут? Мусинов Валерий Александрович. Сколько вам лет? 20. Звание и должность в российской армии? Рядовой, срочник, в военном билете, старший стрелок. Вы откуда родом? Откуда призвались? Откуда? Город Кострома. Какая воинская часть у вас? 488-й полк, мотострелковый. Угу. Сколько вы служите в армии? Сколько месяцев? Ну вот, 2 месяца скоро останется. Ага, то есть вы уже почти все. Да, уже почти все заслужил. Где и при каких обстоятельствах вы попали в плен? Около речки, были в лесу, нас заметили, начали стрелять в воздух и сдались. А что вообще вы делали возле речки? Почему вы там находились? С кем, в какое количество? С позиции уходили. А где были у вас позиции? Гуево. Как обстановка здесь была, когда вы сюда зашли? Что вам говорили командиры? Что вы видели? Нас сюда привезли, было все нормально. Просто как бы ходим там в наряды и все. Угу. По сути, рабочка. Ну, блиндажи, допустим, да, делали. Угу. И вот так вот в основном. Угу. Быт. Я понял. Просто чем-то занять нас надо было, и все, вот так вот. Угу. А что это была за позиция? Это был какой-то опорный пункт? Где вы находились? На КМП 17-го батальона. Говорили командиры о том, что предполагается наступательные действия украинских воинов? Об этом нам не говорили. Но они все знали, даже мы вот знали, ну, потому что с других позиций было слышно то, что техника тяжелая подъезжает. Угу. Ну, как бы вот, нет, наше командование им тоже, видимо, ничего не говорили насчет этого эвакуации. Угу. Так что мы просто сидели. Угу. И потом вот, когда началось наступление. 6 августа. С 5 угу. по 6, на 6. Угу. Нам вот прилетело в штаб, ну, в КМП само, и все, и еще одна. Там. А что прилетело? Какой-то зажигательный снаряд, я не знаю. Угу. Ну, скорее всего, управляемый, раз так точно прилетел. Угу. Каков результат был вот этого попадания по штабу, что произошло? Ну, все документы сгорели, получается. Все, что было в штабе. Ну, люди живы, угу. но не все. Угу. Niby jest to jednostka poborowych, której zadaniem było stanie w okopie i zbieranie butelek, ale mimo wszystko jestem trochę zaskoczona, że z tego co rozumiem, cała łączność i uzbrojenie batalionu znajdowały się w tym nieszczęsnym punkcie dowódczo-obserwacyjnym, w jakimś budynku. I w gruncie rzeczy jeden pocisk unieszkodliwił cały batalion. To chyba nie powinno tak wyglądać. Какие-то были потери при обстреле сразу в ночь с 5 на 6? Нет, у нас позиция не на самой прям границе. Угу. Там где-то, да, я не знаю, были бои.
При отступлении у нас, ну, вот начальники, вот майор, комбат. Комбат. Угу. Еще там ЗНШ, НШ, они что-то нам эвакуацию раненых провели, побыли с нами и бесшумно уехали от нас. Вы кинули, короче. Остались? Нет, ну, у нас был старший лейтенант. Офицеры кинули вас? Старшие, да, офицеры. А вот который начальник связи был, он как бы сказал, я вас выведу. Он не стал нас кидать, хотя тоже мог. Угу. Ясно. А сколько у вас срочников там осталось? Когда мы выходили? Да. Вообще было 25, получается, вроде как. Нет, 26, 25, 3, 200. Угу. Ну, 2 точно. Нет, 1, 200. Этот прям точно, который в штабе там завалил. Второго тоже, скорее всего, он потерялся неизвестно где. И вот так вот. Да, получается, 2, 200 срочника. Угу. Ушло нас с позиции 20. То есть 25 было, 22 ушло с позиции. Один куда-то пропал. То есть, ну, он живой был после обстрела, все. Когда надо было уходить, он исчез. Вам как-то объяснили задачу, что вы будете делать, обстановку, что вам сообщил командир, который с вами остался? Ничего. Просто идите за мной. Ну, да. Ну, связи не было. Вышки все по эти, сломаны. А радиосвязь? Не было, все сгорело. Радио. Yeah. У вас не осталось радиостанций? Нет. Mm. Ну, нормальных нет. Не, одна была, но ее, видимо, майор утащил с собой. Mm-hmm. Да, интересный майор. Транспорта тоже вам не оставили никакого? Они, наверное, вот, ну вот была буханка медицинская. Наверное, возможно, на ней они уехали, потому что там еще медик был. Mm-hmm. То есть вы а вы могли на машине, если бы у вас была машина, на машине могли уехать все? Ну, время было еще. Фасцинує в ґрунті речі абсурдальність ситуації, коли то по кілька годинах по розпочинку офенсиви єдностка гранична 2-ї армії свята оказалася без броні, łączności, поїздів і доводців. Певне, mniej więcej так то виглядало в червні 1941, хоч тим разом історія, очевидно, як звикле, повторилася як фарса. Могли би уїхати. А так просто время много потеряли. А через сколько времени после обстрела командного пункта батальона комбат вас кинул и уехал? Это сколько прошло часов? Ну, по нам прилетело где-то в 4:30 утра. 4:30 утра, угу. Ну и так уже ближе к вечеру, часов, наверное, через 12. Mm-hmm. Уже все. Начали уходить, они тоже куда-то исчезли. Вот так. То есть без обстрела просто стали. Больше никто не обстреливал вас? Нас нет. Нам сказали к бою. Это, видимо, их команда была. Mm-hmm. Мы побежали. Потом нас сказали, все, будем сейчас уходить. Офицеров тоже поискали, их нет. Все, значит, они уехали. Угу. Нет, там вот были солдаты, которые видели то, что они свинтили. Ну, вообще, какие отношения были вот в 488-м полку? Вам еще нравилось служить? Я там почти не был. Да, а как вы попали в полк на границу? После такелажки приехал. Ага, вы служили в другом подразделении такелажником? Да. А где? В Россоши. Россоши. Там на базе боеприпасов, да. Артиллерийской. Да. Угу. Ну и что сейчас в Россоши, как что там, боеприпасов уже не нужно грузить? Почему вас направили в пехоту? Там же такелажники тоже нужны. Ну, нас так вот туда-сюда меняют, потому что в части остают только для наряда людей в основном, угу. А так на границе и вот на такелажке раскидывал. А как так получилось, что вот вы, получается, 6-го вы пошли на отход,
И столько дней, это 6-го, это минимум неделю вы где-то там шли до Суджи. Что произошло, ну, почему? Мы в основном где-то в лесу спали. Тут было много информации о том, что на границе стоит спецназ «Ахмат». И их видели в Суджи, было видео в начале августа. А видели ли вы ахматовцев и где-то пересекались, может быть, с ними? Ну, у нас на позиции два было. А куда же эти два ахматовца делись, когда начался обстрел? Сбежали. Угу. То есть, с нами. Вот они. То есть их бросили на усиление, они оставили позицию. Понятно. Może i uciekli, ale dzięki temu, że w swoim nieskończonym sprycie uciekli zawczasu z pozycji, nie trafili do niewoli, dzięki czemu potężny Abti Alaudinow nie musiał własnoręcznie wypisywać ich z Czeczenów. Bo jak on sam mówił, jeśli Czeczen trafi do niewoli, to przestaje być Czeczenem. Bo takiego wstydu nie da się znieść. Jak przyjęli решение сдаваться в плен? Ну, вот когда в плен сдавались, мы уже без оружия были. Мы в другом месте его скинули, потому что уже тяжело было совсем. А кто дал команду сдаваться в плен? Как это произошло? Когда, видимо, нас заметили, когда мы лежали там на берегу. Начали над нами стрелять. Угу. И вот Ахматовец сказал, что мы сдаемся. Как ахматовца зовут? Не знаю. Не знаете? Первый ахматовец сказал, что сдаемся, да? Что у вас с состоянием здоровья? Нет ли у вас каких-либо ранений, болячек, травм? Нет. То есть вы отлично. Можете, если у вас есть какие-то пожелания, обращения, можете обратиться. Поэтому не будете? Не поможет. Не верите, что обменяют? Ну, обменяют, но вот. Когда только? Неизвестно. Как думаете, кого первым обменяют? Ахматовцев или вас? На ахматовцев. Ну, я слышал то, что их в первую очередь вот такие, как бы, типа элитные. Oczywiście po raz kolejny życzymy jak najszybszego trafienia na listę jeńców do wymiany. Najlepiej na Ukraińców, którzy już od dawna siedzą w rosyjskim piekle, zwanym obozem jenieckim. W sumie tak się zastanawiam. Skoro było tam sporo poborowych, których tak czy inaczej trzeba było zająć jakimś pożytecznym zajęciem, pokroju sprzątania ulic, dlaczego nie wykorzystano tej bezpłatnej siły roboczej do wykopania większej ilości okopów i transzei? Żeby ta cała rosyjska linia obrony na granicy z wrażym państwem wyglądała na coś bardziej sensownego. Choć z drugiej strony mam z tyłu głowy, że tę całą super linię obrony trzeba byłoby kimś obsadzić. A w dobie bardzo odczuwalnych niedoborów siły żywej, możliwe, że zwyczajnie machnięto na to ręką. Bo i tak nie byłoby jak wykorzystać tych linii obronnych. Co do samej kwestii, czy chłopaki mają szczęście, czy nieszczęście, że trafili do niewoli, chcę podkreślić, że mają ogromne szczęście. Ponieważ według niedawnych doniesień, ci poborowi, którzy zdołali jakoś wymknąć się i wycofać w bezpieczne miejsce, w głąb Rosji, są ponownie wyposażani w sprzęt i ponownie rzucani do obrony obwodu kurskiego. A biorąc pod uwagę poziom przeszkolenia, jaki otrzymuje typowy rosyjski poborowy, widzieliśmy tutaj dwa przykłady, śmiem twierdzić, że znalezienie się w ukraińskiej niewoli to prawdopodobnie najlepsza możliwa opcja dla typowego rosyjskiego poborowego, przeszkolonego w fachu zamiatania ulic i zbierania puszek po piwie. Dobrze, skoro jesteśmy przy kwestii szczęścia, chciałabym na sam koniec przedstawić bardzo popularny, jak to mawiają, wiralowy fragment innego filmu Butusowa, w którym ten przechadzał się po Sudży i wstąpił do sudżańskiego komisariatu uzupełnień. Bardzo zgrabnie i umiejętnie wykorzystał tę wizytę do celów propagandowych, czym chciałabym się z wami tutaj podzielić. Spoglądamy na ekran. Spisok rozumnych ludzi. 110 OR. Находящиеся в розыске вследствие уклонения от мероприятий, связанных с исполнением воинской обязанности. Звичайно, ми не дозволимо потім російському військомату отримувати всю цю інформацію. Допоможемо громадянам, які не хочуть воювати і вмирати за Путіна, які не дають Путіну себе вбити. Допоможемо тим росіянам, які свідомі.
Так що ці справи будуть особисті, нами знищені. Вот так. Запалюємо. Wspaniale wykorzystał to propagandowo. Jasna demonstracja, że Ukraińcy nie uważają wszystkich Rosjan za swoich wrogów, a ci, którzy świadomie unikają wysłania na Ukrainę, mogą liczyć na ukraińską pomoc. Ten fragment wywołał duże poruszenie w Runecie i doskonale zademonstrował, że głównym wrogiem Rosjan nie są Ukraińcy, a ich władza. Bardzo sprytne i przemyślane zagranie. I tą myślą zakończymy dzisiejszy materiał. Dziękuję i pozdrawiam.